В линейке тепловентиляторов существуют как такие огромные гигантские тепловентиляторы, так, собственно, и вот такие небольшие компактные. У них приблизительно одинаковые задачи, но разные характеристики. Этот качает 6000 кубов в час, этот качает 3400 кубов в час. Этот мощностью 36 киловатт, этот мощностью 21 киловатт. Порядка 300 метров отапливаемой площади, ну этот 150, ну максимум 200 площади. Данные тепловентиляторы прекрасно подойдут для отопления помещений большого объема. Это склады, торговые центры, автосервисы, автосалоны, спортивный комплекс. Собственно, данные, как и другие тепловентиляторы, вы можете заказать у нас в компании Техноклуб. Мы ссылочку оставим для вас в описании.